У вас еще зима, а у нас уже лето. У нас плюс 22 сегодня. Солнышко светит в зал, в окошко. Я постимала шторы, вешаю карнизы вон. Мучаюсь с ними. А персика сезон загорания открыл. Положил на Джея лапы. Вон, какие они у него лапы. Лапы мохнатые. Мне тут предложили его постричь. Не знаю, на что это будет кино смотреться. Вон он лежит. Морда довольная, рыжая. Видите, как его потряхивает? Это он сегодня забился, убежал под крыльцо. У меня там доска упала. Я делала доску, прикручивала. Пока я ходила там за саморезами, искала, какими прикрутить. Вот туда забился под крыльцо. И лежал там. Сидел на меня своими рыжими глазами, оттуда смотрел. Я ему и вкусняшки, я ему уже и корм, я ему и так, вылазь. Бесполезно, сидит там в темноте и все. Вылез оттуда, непонятно в чем, и бегом под кровать. Вот он, вот оно. Рыжее, это счастье наше. Да? Рыжее счастье наше. Да. Да, он первый раз так лежит. Положил на Джея лапки свои и лежит, загорает. Балдеет, солнышко в окошко светит, мордочку его рыжую освещает. Да, лежит. Ну, конечно, покушал вкусненьких котлеток, да? Теперь вспоминает, как он под крыльцом был, сидел. Чудилка. Чудилка-расчудилка.